100 тысяч экземпляров молоди русского осетра выпустили в бассейн Каспийского моря. За период пребывания в водоеме мальки стали весить больше 2 грамм. Помимо природного питания особи получали и специальные корма. В Сулакской бухте и реке Сулак молодь продолжит нагул и сможет адаптироваться к более агрессивной морской воде. Искусственное воспроизводство сегодня единственный способ увеличения популяции осетровых. В Каспии всего в этом году планируется выпустить 140 тысяч мальков. Ежегодно у нас увеличивается выпуск русского осетра, осетровых видов. Я думаю, что если ежегодно вот так выпускать, можно, по крайней мере, сохранить как вид его в естественной среде.